Нас окружает сказка. Везде, отовсюду. Но опасность может подкраться откуда угодно. Даже в таком тихом средневековье. И где здесь сейчас найти ночлег? Итак, ночное приключение где-то под Котором. Мы сняли номер, но сняли его на троих. И Тима очень громко храпит. Сейчас ищем ночью в маленьком средневековом городе, где улицы не шире, чем 3 человека, стоящие рядом, комнату, где можно переночевать. Узкие улицы, безразличие. Заходи везде, да? Но везде никого нету. Тоже не хочется жестко людей пугать, своими детьми сейчас. Ну да, час ночи. Надо пробовать, что делать. Так. А, здесь открыто. Взламывая все замки цивилизации, проникая в пустующие, вроде как гнезда обетованной жизни. Ищем все признаки ее, следы. Так. Здесь закрыто. Кого нигде нет. Пустота. Бока-Которский залив. Excuse me. Do you know maybe where can we find now a room now to sleep till tomorrow? Tonight, For tonight. you can sleep at our hotel. Okay, okay. Here it is open. В единственном отеле, который сейчас открыт, номер стоит 2 сотки евро. При таких раскладах лучше гулять до утра. Коты тоже ищут. Шу, что ты скажешь про местное гостеприимство? Как и Пяки все. Где вылизано все, там и люди вот такие. Типа красота. Только внешне, не знаю. Да, у нас бы уже давным-давно где-нибудь в нашей милейшей Подгорице мы бы спали где-нибудь на диване, а утром бы нам бы предлагали ракию, а мы бы отказывались, потому что натощак не пьем.